Всем привет! Как мы знаем, в октябре 2021 года компания Realme представила на индийском рынке доступный флагман под названием Realme GT Neo 2. А вот в Европе данный смартфон поступил в продажу 9 ноября в двух версиях: 8 ГБ оперативной и 128 ГБ своей флеш-памяти, или 12256. Модели оценили в 449 евро и 549 соответственно. И это, честно говоря, достаточно интересное решение в наше время, так как технические характеристики смартфона действительно хорошие. Основные фишки смартфона GT Neo 2 — это процессор Qualcomm Snapdragon 870, который является достаточно интересным решением, OLED-матрица на 6,62 дюйма с разрешением Full HD+, и частотой обновления 120 Гц, аккумуляторная батарея на 5000 мАч, поддержка быстрой 65-ваттной зарядки, основная камера на 60 мегапикселей и многое другое. А теперь в сети появилась информация, что в скором времени мы должны получить долгожданное обновление серии, а именно Realme GT Neo 3 с кодовым номером RMX3475, а также стали известны практически все технические характеристики смартфона, и они, честно говоря, удивляют, учитывая стоимость всего в $300. А теперь поподробнее. С вами канал Техноум, поехали! Первое, что хочется отметить, смартфон Realme GT Neo 3 получит систему от компании MediaTek, а именно Dimensity 8000. Производительность системы находится где-то посередине между производительностью Snapdragon 870 и Snapdragon 888. Процессор будет производиться по 5-нанометровому техпроцессу. Также он окажется двухкластерным с 4 ядрами Cortex A78, частота 2,75 и 4 ядрами Cortex A55 с частотой 2,0 ГГц. В качестве графического процессора выступит Mali G510MC6. Платформе приписана поддержка экрана Full HD+, с кадровой частотой 168 Гц, или экранов Quad HD+, с кадровой частотой 120 Гц. Смартфон получит 8 или 12 ГБ оперативной памяти LPDDR5. В режиме активной работы энергопотребление смартфона с новой памятью снижается примерно на 10%, а это очень даже неплохо. Встроенной флеш-памяти UFS 3.1 в разных конфигурациях будет 128 или 256 ГБ. Эта модификация добавляет энергонезависимый буфер NAND, нужный для увеличения скорости записи, и функцию, помогающую переводить накопитель в режим сна. А теперь поговорим о самом главном, на что обращает внимание каждый пользователь. Это, конечно же, цена. Аппарат получит стоимость в пределах 2000 юаней. Давайте посмотрим основных конкурентов на данный момент. Итак, как всегда, я захожу на e-каталог и воспользуюсь подбором по параметрам. Мы знаем, что Realme GT Neo 3 стоит $300, это плюс-минус 23 тысячи рублей. Возьмем до 25. И мы знаем, что в этой конфигурации смартфон получил целых 8 гигабайт оперативной памяти и 128 гигабайт своей флеш-памяти. Пожалуйста, всего лишь 30 моделей. Показать. Это Xiaomi Redmi Note 10 Pro, Xiaomi 11 Lite 5G NE, Honor 50, Xiaomi Mi 11 Lite, Poco X3 GT, Oppo Reno 5 Lite, Vivo V21e. Но, на мой взгляд, основной конкурент Realme GT Neo 3, как ни странно, это, конечно же, да, Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Почему? Потому что данный смартфон достаточно интересное решение на данный момент. Камера на 108 мегапикселей, дисплей частотой обновления 120 Гц, достаточно интересный мощный процессор, аккумуляторная батарея на 5000 мАч. И мы видим, что данный смартфон стоит от 22 тысяч до 33. И это достаточно большая разбежка. Но благо e-каталог собрал всех продавцов, которые сейчас есть на рынке. И для себя вы можете выбрать того продавца, который сейчас вам предоставляет максимум скидки. Также, что немаловажно, есть отзывы реальных покупателей. Вы их прочитаете и для себя все-таки решите, стоит ли покупать данный смартфон. А если у вас остались вопросы, задаем их в обсуждении, вам обязательно ответят. Ссылка на e-каталог будет в описании под видео.
Также стоит отметить, что в смартфоне Realme GT Neo 3 будет отличный экран AMOLED Samsung E4, диагональ 6,62 дюйма с кадровой частотой 120 Гц. Преимущество таких экранов — это автоматизированный динамический контроль частоты обновления экрана, а также энергопотребление становится ниже на 10-15%. Используемые компанией Samsung материалы нового поколения E4 значительно оптимизированы с точки зрения максимальной яркости, контрастности, точности цветопередачи, отображающей более широкую цветовую гамму, сокращение времени отклика и, что немаловажно, энергопотребления. Также дисплей может похвастаться сертифицированным режимом низкого излучения синего цвета. Также стоит отметить, что смартфон получит отличную основную камеру с датчиками разрешения 50 мегапикселей Sony IMX766. Пиксель тут достаточно большой, 1.0. Анонс датчика состоялся в декабре 2020 года. Устанавливается в ряде топовых телефонов. Также мы получим датчик на 50 мегапикселей Samsung GN1. Тут применена технология Dual Pixel для улучшения автофокуса за счет размещения в каждом пикселе двух фотодиодов. Такая схема, по словам разработчиков, позволяет получить изображение почти профессионального качества со сверхбыстрой автофокусировкой, сопоставимой с таковой у цифровых зеркальных фотокамер. Ну и следующий датчик всего лишь на 2 мегапикселя. То есть в плане фото и видео возможностей смартфон достаточно интересный. Аккумулятор мы получим емкостью 5000 мАч, поддержка быстрой зарядки мощностью 65 Вт. Она позволяет зарядить смартфон с 0 до 100% за 34 минуты. Конфигурации памяти обещано 3. 8128, 8256 и 12256 гигабайт. Размеры устройства 164 на 75 на 8,5 мм. Вес 195 граммов. На рынок новинка поступит в расцветках темный день, цвет авроры и синий пик. Ну что же, ребята, я очень рад, что компания Realme с каждым годом удивляет своих покупателей, а также многочисленных фанатов. И мы получаем все лучше и лучше смартфоны. И вы должны понимать, что за $300 лучше данного смартфона вы вряд ли где найдете. Во-первых, мы получим достаточно неплохой процессор. Да, уже компания MediaTek с каждым годом делает все лучше и лучше процессоры. Это не Snapdragon 8 Gen 1 и так далее. То есть это очень и очень хорошее решение. Во-вторых, мы получим отличный экран Samsung E4, который действительно на данный момент является топовым решением. Ну и в-третьих, мы получим достаточно интересный смартфон в плане фото и видео возможностей. То есть достаточно интересная камера, 2 датчика на 50 мегапикселей заслуживает внимания. Но ждем презентацию, ждем смартфонный обзор. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.